Вот это вот это Россия граница вот те вот холмы вот это вот как бы вот наш рубеж и здесь вот это вот наши ВОПы находятся до противника от этой точки 5,5 километров они могут уничтожить технику на расстоянии даже 7 километров до сюда они могут достать танком навесом до сюда они могут достать э, артиллерии там стоит противник э, не меньше ну полка танкового это на нашем направлении плюс приданные силы, они очень серьезные строят там укреп плюс постоянно проводят разведку, ДРГ, то есть, ну, как бы война не закончилась, потому что они ушли за границу, если бы они там сидели спокойно, ну, все было бы замечательно, нет, они уничтожают гражданские машины, они бьют по нашим позициям, война, война тут нормально чувствуется. То есть тут постоянно 300-е, 200 гибнут люди. И бьют они не только здесь, где мы находимся, а далеко и за нами бьют. Они тут села кошмарят, обстреливают, натаскивают своих. Набрали эти мобилизованные подразделения, выгоняют, допустим, там э, дивизион какой-то свой и начинают просто отрабатывать. Танкиста своих натаскивают, они уже поняли, что вот это с не получится, там так раз с наскока просто зайти или просто. Поэтому они готовятся, очень усиленно готовятся. Есть информация, что тоже в стороне был там возле одного населенного пункта артиллерийский обстрел. Нам надо выяснить конкретно, где это произошло и чем именно было уражение вот тут были прилеты. Вон видим 3-4 свежих прилет. Они били не по этому полю. Их поле мало интересует. А их интересовала дорога. То есть конкретно дорога. То есть они ведут пристрелку дорога, чтобы отрезать пути сообщения. Логистику отрезать. У нас впереди находятся вогновые позиции. К вогновым позициям надо осуществлять доставку продуктов, еды, боеприпасов и все. Если они контролируют эту дорогу вогневую, значит фактически они контролируют этот регион. Смотрим, что это такое. Такое. нас интересует увидеть какой-то э, кусок там стали или там чугуна или хвостовик чего-то то есть вот в этот район в принципе достает и мина но по воронке вот этой большой видно сразу же что работал град даже не 152 калибр то есть нас интересует где-то сама должна быть болванка града и где-то должны быть осколки Во, вот он вот. Вот это на своем хвостовичке направляющий. Вот они. Вот это вот конкретно это отград. 122 калибр артиллерийский. От него будет яма где-то вот так вот. То есть залезешь в яму примерно, ну, чуть-чуть меньше, чем от этой бы. Самая большая глубокая воронка 152 калибр. Это где-то, ну, человек в яму может стать в полный рост практически. То есть вот полный рост становится и ширина воронки будет метров 5 где-то. Вот берем, замеряем 5 метров. 152 калибр. Когда мы понимаем, какое по нам били какое вооружение, мы понимаем, какой противник. То есть минометы есть, значит минометы. Птуры есть, птуры. Противника надо понимать, как он нас может убить. Значит, нам надо ему что-то противопоставить. То есть, вот здесь били градами. У нас своих самих градов нету, да, мы территориальная оборона. Значит, мы должны сообщать старшему начальнику, что 82-й миномет, у нас есть 82-й миномет, значит, мы можем уничтожить их расчет. Все, все очень просто понятно. Если 122-й калибр, он может быть не так далеко, тоже мы можем найти где-то, попробовать его уничтожить. Ну, обстрел вел противник, видите. Но это еще раньше было уничтожили населенный пункт здесь фактически. Просто развалякали его. Да, просто развалякали населенный пункт. Самое главное орудие – это лопата, укрытие. Самое главное – жизнь спасти. Вот я вот всем рассказываю. Сидите вы там на вопах, да, допустим. У вас там есть блиндажи, укрытия. Ведет по вам огонь противник. Понятно, что у людей бывает начинается паника. И они залышаются и позиции, прячутся где-то в посадке. Посадка их не спасет. Прилетит 120-я мина, осколками проредит всю эту посадку. Все машины, которые их не там стоят. И всех людей, которые там поубивают. Если у них уже есть укрепленные позиции лучше находиться в этих позициях у них есть блиндажи окопы человек вот я вот сейчас стою да допустим выкопал себе вот такой окоп вот сколько времени надо чтобы выкопать сидячий окоп потратил там час времени ну там 40 минут выкопал себе раз я присел все я вот в сидячем окопе сижу все все вот я с автоматом сел и присел в окопе все если я его еще чем-то перекрыл все если конкретно ко мне сюда не прилетит снаряд но это очень малая вероятность уже человек будет все это будет блиндаж конкретно будет перекрываться лесом один слой потом второй слой лесом засыпаться землей туда проводится связь и все то есть в случае вогновой атаки противника той же артиллерийского обстрела они там занимают позиции там находится все ну чтобы выжили люди потому что дома это не вариант там даже то что позалаживали но ну, мы же сами знаем что с ними происходит даже если прямо в него прилетит, когда он будет перекрыт лесом двумя слоями, то люди там выживут. Оно даже 120 миллиметровую мину выдерживает. В подразделениях ТРО вообще самый главный, допустим, это командир батальона, ну или там командир бригады, у него есть замы. Есть зам по выходной работе, ну, грубо говоря, зам с морально-психологичного забеспечения, Заразу оно так называется. Есть зам по боевой работе. То есть это конкретно человек, который отвечает за боевую подготовку подразделений. В отделении за боевую подготовку отделения отвечает командир отделения. А в взводе командир взвода. Но организация всего этого дела в батальоне лежит на заступнике командира батальона по боевой подготовке. Это мы постоянно подготовим, ну, проводим подготовку, допустим, людей нам же там дают новые виды озброения. Часть людей находится непосредственно на позициях, то есть это спостережные пункты и взводные опорные пункты, ВОПы по простому названию. Да. А часть людей находится в резервах. Вот с резервами мы проводим постоянно занятия. Все тут? Раз, два, три, четыре. 6, 7, еще 8 человек. Ну, Становись. Командир взвода всегда становится на эту сторону. Потом идет командир отделения, отделение. Можете остановиться в две шеренги. Ты командир отделения, ну, да, командир сержант? 3. Ты сегодня приедешь к нам на штаб, мы сядем, тебе дадим журнал вечерней проверки, список всего. По штату посмотрим, кто у тебя есть. Блокнот, ЗОШ и на наказов. И я сяду. Потом я сяду с вами, пообщаюсь. Тут У вас здесь есть время, во-первых, помыться, побриться, отдохнуть от а той обстановки. Вы сейчас как бы находитесь в в тылу есть баня есть вода Определяйтесь на какой день давайте на воскресенье вы поедете в баню нормально помыться купить продукты вам сейчас предоставляется возможность нормально тут просто повысить вашу боевой уровень боевую готовность будут дополнительно проводиться занятия по тактической медицине по тактике по стрелковому бою буду лично я приезжать с вами проводить занятия граната и рпг если надо завтра еще приедем покажем агс У нас все спокойно, по поводе, вроде бы в связи с поводой никаких активных действий не вести не должны. Иваныч, у нас боевой офицер. В принципе, люди тут нормально, все позиции держат, все в порядке. Я хотел провести занятия, смотри, подашки по АГС. АГС 17 и МК сразу. Оба АГС. Судя по два человека взвода, я вам направлю, а первый взвод у вас на занятии там находится. Хорошо, будем работать. Хорошо, я сейчас тоже. Давай. Я, наверное... Значит, завтра на 11. Да, трошки, все. это. Я два-четыре человека трошу. присылайте. -ка. Кого Дальше хотите, сержантов, кого присылайте, с ними будем проводить занятия. Угу. Еще раз напоминаю, как лежа вы автомат держите. Вот сейчас раз, перевели его все. Почему? Потому что ты перещелкал, у меня сейчас патрон дослан. Все. Ну, вот так вот автомат не ложишь на землю, не держишь. Почему? Здесь прорезь. Забьется грязью. Упал. Вы все время будете стрелять, лежа. И ты с автоматом пополз, пополз, пополз. Занял позицию, отстрелялся. В сторону отстрелялся, занял позицию. Ножки прижал, тоже не вот так вот, а ножки прижал. Тебе удобнее стрелять, и тебя не так видно, лег. Ну, мы все знаем и все видим. Сейчас война идет э, технологии. То есть мы уже видим применение дронов, чего не было ни в другой. Ну, ни в одной другой войне такого применения дронов не было. Никто, наверное, не использовал столько ракет ни за одну войну. Поэтому, конечно же, сейчас в основном воюют артиллерии. Но оружие все равно надо знать. Я даже если есть время, показываю рукопашный бой людям или там ножевой бой. То есть рукопашный бой, ножевой бой, стрелковый бой добавляет уверенности любому человеку. Вот на гранатометчик, я буду за заряжающего. Показывай, что я тебе. Ставь на ногу, ставь на ногу. Беру сам заряд. Вот видите, вот она штучка, вот тут прорезь. Я зарядил. Мне нельзя находиться сзади, где будет труба. Ему сейчас нету времени смотреть за мной. Захожу сюда, встал. И вот сейчас мы так двойкой будем работать. Для чего? Ты сделал выстрел, уходишь. Все, опустил, уходишь. Я тебя прикрываю. Ты ушел, я ухожу, понял? Вот так вот, между деревьями. Ага. Видишь позицию, видишь, такая, как ложбинка. Попробуй в нее положить. Ну, вот это вот между деревьями. Все. Между деревьями? Да. А Чтобы все? не крутить. Ты стреляешь прямо, потому что сзади люди там. То есть в ту сторону не стреляешь и в ту. Тут, тут Ты выбираешь цель любую, какая тебе нравится, между деревьями прямо. Ищешь просвет. Вот это считает твоя мишень. Только ты говоришь, выстрел, а потом только стреляешь. Выстрел, присели. Отходишь, отходишь. Ну, у нас сложная работа, не все люди ну, были морально и психологически, и фахово, скажем так, готовы к выполнению задач там, определенных. Поэтому постоянно надо с людьми заниматься. Даже те, которые выехали, допустим, несут службу на позициях, мы им делаем ротацию, проводим с ними постоянно занятия. Вот сейчас с людьми поработали, допустим, да, там РПГ, поработали гранатой, правильно показали им обращение с оружием. У них с этим появляется чувство уверенности в себе. Вот мы с ним, к ним ездим как бы на позиции, они когда там видят нас, допустим, командиров, они понимают, что их там никто не бросил. Да, и что с ними постоянно занимаются. И вот у людей совсем по-другому, у них уже настрой, они потом просятся, говорят, уже хотим на выполнение той или иной боевой задачи. То есть хотим. Их еще надо и бывает некоторых там разведку, там, или есть у нас такие ребята, ну, которые уже обстреляны. Их еще и надо придерживать, потому что они говорят, там мы хотим, хотим куда-то. Ты им говоришь, не, подождите, но ну, надо определенные там силы, засобы. Поэтому, ну, когда с людьми занимаешься, оно отдает свою отдачу.